Итак, друзья, привет! Сегодня поговорим о непродуктивном кашле. У меня уже вторую неделю, вернее, заканчивается вторая неделя, когда у меня кашель. У меня был насморк сначала, а потом кашель начался, и, в общем, у меня уже этот кашель, он сухой, непродуктивный. Я не могла его откашлять. Я уже пробовала все сиропы. Небулайзер у меня есть с этим натрий хлорида, я туда заливала, это делала. Еще хуже начиналось, короче. Прям, кашляешь, глаза прям вылазят. Температуры нету, ничего нету. Поэтому это что-то такое, знаете, то ли начинающийся бронхит. Я делала и картошку прикладывала, и горчичники, все до одного места. И тут, короче, однажды я сиропы все пила, и однажды я прочитала комментарии, как всегда, я люблю читать их. Форумы открываю, там любую болезнь, которую мне нужно. И вот я про кашель прочитала, там написали, что возьмите настойку календулы и сделать ингаляцию с ней. Кипяток, короче, в мисочку набираем и туда капаем, примерно вот такую крышечку календулы. И я вчера сделала эту ингаляцию. И что вы думаете? У меня сразу же в первые 5 минут начала откашливаться, и сегодня у меня уже продуктивный кашель. И то есть я уже не так, что, знаете, вот кашляю, не могу откашлять. А я так покашляю, и оно откашливается. И все нормально. Поэтому я сделаю сегодня еще ингаляцию. И, возможно, завтра. Может быть, завтра уже все пройдет. Поэтому это личный мой опыт. На личном опыте говорю. И тоже повторюсь, если температура у вас, то этого мы не делаем, а идем к доктору. Без температуры можно лечить кашель дома. Все.